Чем бы заняться сегодня вечером? Придумал, буду смотреть весь ФотоВАЗ. Так, что у нас там? Это что, действующий карус на улицах Курска? Ну-ка, ну-ка. Нужно срочно сделать один важный звонок. Подождите-ка, у меня для таких случаев есть специальный аппарат. Давай, бери трубку. Карус, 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 ляс. Не сошлось. Вас приветствует офис автобус-мастера. В настоящий момент все эксперты заняты. Перезвоните позже. Алло. Алло. Офис автобус-мастера. Алло, здорово. Поедешь со мной в Курск? В Курск? Зачем? В смысле зачем? Ты же автобус-мастер. Разве ты не знаешь, что в Курске до сих пор на маршрутах работают и карусы? Конечно знаю. Да еще какие там и карусы. Ох! Погнали. Отлично. Собирай быстрее вещи. Через 2 часа поезд. До встречи на вокзале. Доброе утро, друзья! Вы смотрите блог ЖД-фотографа, и я его ведущий Игорь Абросимов. Сегодня я расскажу вам о том, как не выспаться в купейном вагоне, если ты едешь 10 часов. Нет, уж лучше я пока похожу в очках. Сегодня мы находимся в Курской области, а именно на перегоне Охочевка-Щегры. Приехали мы сюда на поезде номер 109. Раньше он ходил с Курского вокзала, а теперь ходит с Киевского. Доезжает до Калуги с электровозом Ч7 и меняется на Машев. А потом едет с этой Машкой до Тула. А потом едет до Курска. И вот, наконец, сюда он приезжает с тепловозом ТЭП-70. Мы сегодня находимся в Курской области, на перегоне Щегры-Охочевка, который находится, в свою очередь, на линии Воронеж-Курск. Какого черта занесло нас сюда в столь ранний час? Все предельно просто. Мы снимаем поезда. Мы уже успешно профукали целый 3Т10М. Тепловоз довольно редкий, от этого фотография ничуть не лучше. Появился он в самый неподходящий момент, когда мы шли в неудачном месте. Но зато в этом же месте довольно удачно получился РА-1. Причем не какой-то там, а серого цвета в заводской окраске. Таких вы нигде больше не найдете, только здесь они и работают. Сегодня за камерой у нас автобус-мастер, а также, когда мы приедем в Курск, он вам все расскажет про местные карусы, которые там работают. Поэтому не переключайтесь на другой канал и обязательно досмотрите это видео до конца. Друзья, вы все прекрасно знаете, как РЖД любит свое архитектурное наследие. Почти все вокзалы в России перекрашены в красно-серый или обделаны сайдингом. А некоторые вообще снесены, как, например, недавняя история с вокзалом на станции Токсово. Вокзалу было более 100 лет, однако это не помешало полностью его разрушить и сдать его на переработку. Они обещают построить там какой-то новодел, но вряд ли это будет что-то действительно стоящее. Но вот вокзалу на станции Щегры крупно повезло. Здание выглядит превосходно. Оно не красно-серое, не обделано сайдингом. И вообще на него приятно посмотреть. Единственное, к чему можно прикопаться, это пластиковая белая оконная рама. Могли бы поставить коричневую. Ну и так хорошо. Вот такая интересная экспозиция есть в Щеграх, прямо около железнодорожного вокзала.
Коллекция российской бронетехники. Черемисинова. Отлично. Мы перебрались на другой перегон. Это у нас удобрительная Черемисинова. Здесь мы сняли в обратном направлении РА-1 053, рельсовый автобус. Все было прекрасно. Светило солнышко и ничто не предвещало беды. Но в самый последний момент солнце скрылось за облаком. Тем не менее, вытянуть его получилось. А за этот прекрасный маршрут мы благодарим Рому Черенова. Подписывайтесь на его ЖЖшечку, ссылка будет в описании. Вот такая интересная путевая машина сегодня работает на линии Колпино-Охотчевка. Она предназначена для того, чтобы срезать грунт. Мы даже засняли ее в работе. Вот так это выглядит. Самое интересное — это тепловоз. 2Т-10У приписки ДПО Курск. Большинство тепловозов Курска — это 2Т-25 КМ или тройники, а это вот двойной. Такая вот интересная поимка у нас сегодня. И идем дальше. Друзья, мы все-таки доехали до Курска. Курск — это нечто. Приехав на железнодорожный вокзал Курска, можно сказать, на главную его достопримечательность, мы обнаружили, что встречает нас гигантская автостоянка, а также куча пазиков и куча стрёмных маршруток. К вокзалу не заходит ни троллейбус, ни трамвай, ни большие автобусы. К слову сказать, с автобусами здесь все тоже очень плохо. Пока мы катались на маршрутке в поиске нужных нам икарусов, мы поняли, что кроме этих самых икарусов здесь вообще нет ни одного автобуса. Потому что мы ехали где-то минут 20 и не видели ровным счетом ничего, кроме пазиков и мелких маршруток. Троллейбус здесь, по сути дела, на грани вымирания. За все время, что мы ехали, а я напоминаю, это было около 20 минут, мы видели только два троллейбуса. И если в Москве очень сильно помешали троллейбусные провода, то здесь, судя по всему, помешали сами троллейбусы. В городе нет вообще ни одного трамвая. Точнее, может быть, они и есть, но мы видели всего один трамвай, при том, что здесь огромный потенциал для развития трамвайной инфраструктуры. Что там, Икарус? Икарус? Дамы и господа, вот и он, Икарус, за которым мы приехали сюда, в Курск. Один из этих автобусов вы видите прямо у меня за спиной. И Курск является единственным городом поблизости к Москве, где все еще можно встретить эти чудесные автобусы из нашего детства. Они такие же тарахтящие, такие же вонючие, как и были в Москве. Поэтому столько воспоминаний дают нам эти автобусы одним лишь своим видом, что мы готовы бегать за ними целый день напролет. За моей спиной, в частности, вы не видите пригородную модификацию Икаруса. Этот автобус имеет две входные двери, но при этом он с гармошкой. Такое явление довольно редкое. Сейчас пригородные гармошки никто нигде не делает. Автобусный эксперт, он как Эйнштейн Альберт, разложит маршрутки по винтикам в чермет. Автобусный эксперт, Икарус на десерт, заснимет до дырок наш хитрый интроверт. С вами Автобус-мастер, и мы находимся в городе Курске, городе героя и городе победивших маршруток над всем и вся. И среди всего этого добра находятся крупицы, так сказать, бриллианты, которые и привели меня сюда. Речь идет о автобусах Икарус 280 и 260. Икарусы 280 сейчас днем с огнем не сыщешь. Вспомните Яхрому, это уникальный случай. Или вспомните Екатеринбург. В Екатеринбурге в июле Икарусом все, до свидания. А здесь есть 4 экземпляра, нет, вру 5, которые ходят на пригородных маршрутах. И это здорово, это фантастически. А другие, собственно, это городские. Икарусы 260, точка 50 и 43. Вот, собственно, пожалуйста, Икарус 260.
Точка 50. 89-го года выпуска. Конечно, потрепанной жизнью, безусловно, машине 32 года, ну, время берет свое. И кто же здесь крупицы? Там буквально штучек 7. Про Икарус 280-02 и, собственно, 03, которые мы с вами и видели, это гармошки. Надо сказать, что у двухдверных модификаций отличие еще то, что у них компоновка салона сидений 2+2. То есть это, ну просто считайте, лайнер-гармошка. Съездить на дачу на таком Икарусе я бы, с удовольствием скатался, было бы прикольно. Сам по себе явление двухдверного Икаруса, да еще с таким количеством кресел, в России это не характерно. Как я уже сказал, эти машины строились для стран социалистического лагеря. Должен вам сказать, господа, если бы не Икаруса, то в Курск я бы ни за какие ковришки не поехал. Посудите сами. В Курске есть торговый центр, торговый центр, торговый центр, торговый центр, торговый центр, торговый центр. Но при всем при этом удалось найти довольно неплохую автобусную остановку, которая не похожа на площадку для мусорных баков. Сейчас мы находимся в Курске на проспекте Кулакова. Помимо того, что здесь ходят распрекрасные Икарусы, которые являются единственными большими автобусами в городе, судя по всему, мы здесь нашли довольно интересный экземпляр. Это трактор Универсал 2, построенный в 1944 году, установленный здесь на постаменте. Данный экземпляр отработал аж целых 23 года, до 1967. Дорогие друзья, на этой ноте мы будем прощаться с Курском. Хотелось бы подвести небольшой итог. Ну что тут можно сказать? Сразу скажу, что Курск мы видели не полностью, а только его окраину. Потому что у нас было мало времени, чтобы сфотографировать Икарусы. К сожалению, в красивых местах города они не ездят, поэтому пришлось ехать к черту на рога. То, что я видел, было больше похоже на гоночную трассу. Абсолютно весь город не предназначен для пешеходов, по крайней мере то, что я видел. Возможно, есть и нормальные места. Машины могут спокойно гонять под сотку, и ничего им за это не будет. Куряне, вы трамвай куда подевали? Все остановки отделены подземными переходами. Естественно, что такими трамваями пользоваться никто не будет. Пассажиропоток падает. Соответственно, и трамваев тоже почти нет на улицах. Впервые я побывал в крупном городе, где есть, в принципе, и трамваи, и троллейбусы, но при этом нет ни трамваев, ни троллейбусов. Все они неизвестно где. Может быть, просто потому, что сегодня выходной и вечер? Напишите в комментариях, как обстоят дела по будням. Может быть, это мне просто не повезло, и я увидел почти мертвый город. А на самом деле Курск очень крутой и живой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, подписывайтесь на Яндекс.Дзен, Автобус Мастера и на мой Яндекс.Дзен. И до новых встреч. Спасибо за просмотр.